моем канале. Сегодня я скачал китайский Chicken. Вы это сами видите. Я скачал небольшую зоночку, посмотрите, сколько у меня монет. Я себе прикупил желательную винтовку. Давайте посмотрим, кто-нибудь вообще играет в китайский Chicken. Хотя что странно, то что тут есть и русский язык, и, короче, китайский. А вот ник у меня тоже почему-то китайский. У меня клавиатура. Откуда у меня китайский? What the hell? Ладно. Вот, кто-то играет. 3 человека целых. Нифига себе. 3 китайца? А, нет, не китайцы. Ни хрена рил. Ну, это что просто на китайском языке. Типа, переводиться будет? Что я написал? Ну, типа, нет, не переводится. Так. Мне очень интересно, кто тут играет. Реально китайцы? Блин. А они же все там тупые. Ну, кажется, тоже важная винтовка. Так. Пока. О, бесплатная тачка. Уезжаем. О, а тут есть такой баг, подожди. Ты дурак. Так. Нет, Тимофей. Ты что ли? Тимофейка. Ага. Все, сидим тут. Ну, короче, понятно, хрень. Я хочу найти какие-нибудь баги. О, я говорил, что надо скачивать. Что с картой? Ой, боже, я валю в жопу отсюда. Нет, ну охрененно. Нет, не туда. Зашел. Кстати, жалко, что, смотрите, я пытался перекинуть моим друзьям, но я не смог перекинуть это видео. Ой, не видео, а ссылку на вот эти вот. Короче, на китайский Chicken. У меня просто не получилось, там не было кнопочки поделиться. Ну, в моем случае на украинском это налаштование. Не было этой кнопки. Странно очень. Давайте посмотрим, что ли. Если что-то отличается, это вот магазин. Ой, не магазин, а кафе. Что сейчас она у нас красная, а сейчас тут синяя. Вот. Понятно. Ну, что такое богач? У меня всего лишь 5 оружий. А тут и что-нибудь прикольное есть. Чё, блин? Ну ладно. Поставлю-ка. Так, ша. Угу. Все мобы, да? Тут драконы есть, которых сейчас нет. Давайте протестим их. Мобы. О, боже. Мне же... Понятно. Сразу советую, откуда можно стрелять этот Chicken, но его можно скачать с PlayMods. Можно также его найти через Google. Это PlayMods. Вот. Или скачать в Google Play. Только в Google Play. PlayMods. Вот. Так, вот. Налаштование. Такая вот кошечка есть. Да я еще богатеньким стану, таким буратино. Ой-ой-ой, лагает. Блин, я ж Кера не могу взять. Кера. Ну, керамбит, короче. Так, ну, другие ножики возьмем просто. Так, например, вот это. Это. Вот
Это... Есть вообще эта пушка? Или это дальше пушка? А, да, вот, все. Давайте посмотрим что-нибудь. Блин. Так. А где сэндбокс карта? Алю, где она? Здесь видит карту, ну, короче, где там вот такие красные контейнеры. Честно, я нет. Вот, кажется. Да. Вот так. Зима наступила. Джингамб. What the fuck? Боже. Знаете ли, такой богатенький Буратино? Блин. Это очень странно. Так. Ну, короче. Чикингане этому нечего делать, потому что это просто скопированная версия. И все. Ну, а пока всем пока.